Наш электропогрузчик оснащен двумя электрическими двигателями, которые по своей работе практически вечные. Потому что электродвигатель при условиях эксплуатации погрузчика может работать практически вечно. И даже когда у вас весь погрузчик отработает свой ресурс, двигатель этот ресурс не отработает. У электромобильного погрузчика Шан все работает на электричество. Это значит, что крутящий момент здесь появляется с самого начала. И из-за этого он сразу поднимается на эстакаде. То есть ему не надо дополнительное поднятие оборотов двигателя для того, чтобы погрузчик мог хорошо стартовать на эстакаде и преодолевать препятствия. За счет этого ваша работа будет более комфортная, когда вы будете использовать погрузчики Шан.